Вот такой санузел у нас получился. Там у нас душевая зона. Здесь у нас держатель под полотенцем. Здесь у нас сама душевая система, душевой поддон, ниша для полочек со стеклом, запильчики под 45, пройдено все эпоксидкой. Здесь у нас полностью все в мебели. Здесь у нас ниша такая под коллекторный узел. Все это закрывается и ничего не видно. Также с этой стороны у нас полотенцесушитель, шкафы, стиральные машины и снизу датчики протечки. То есть у нас под стиральной, под унитазом и под раковиной. Все это подключается и комментируется здесь. Здесь у нас скрытая дверь, также выкрашена максимально под цвет и также на обои сформированный эпоксидный